Я как общественной организации э, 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 Сергей э, Краевета, я буду, буду более резвым. Мы должны констатировать, что на сегодня исторического Кирсона уже нет. Памятники исторические разрушены, Но, ну, нету единых ансамблей, все разрушено. И знаете, когда в на начале 2000-х годов у нас восстановили памятник Потемкина, когда ремонтировали литературный музей, он пристал на музей, когда восстановили грязную лечебницу, банк какой-то отреставрировал. Казалось, мне казалось, что у нас вот наконец-то перелом, наконец-то мы прошли те, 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 темные лихие года и наконец-то ждет нас восстановление. Тем более был задел, у нас был там план исторического центра Херсон, который был неприкасаем. Да? Насколько я помню, в конце 80-х годов было принято такое решение. И что, что, мы на сегодня видим? Мы на сегодня видим, что все разрушено, все уничтожено. Нет ни единого центра исторического, нет уникальных, уникальных зданий. Мы должны констатировать, что мы должны теперь создавать Херсон внутри себя, да, вот, вот образ города Моряков, это вообще хороший образ, потому что он внутри себя, это город людей, а не зданий, потому что здания уже нету, нету старого города.